В замках обычно медведи были, поэтому мы его поставили здесь. Мне подарил Тулеев такой Аман. Тулеев – это портал, Куда? портал камина имел племянник Франциска I. Вот, наверное, Франциск, самый почитаемый у них король, как у нас Петр I, может быть, стоял, размышлял, думал о каких-то добрых делах. Его звали еще Добрым. Вот, ну и вот каждая роспись, каждый рисунок, каждый еще расписано